всегда становится явным. Это секретные материалы, и мы начинаем. Эко-катастрофа под Из-за кого вода в реке превратилась в клей, убила рыбу и чуть не потравила местных жителей. Было мало воды, рыба поздыхала, уже вонь была, вонь. дыхать Возвращение лихих 90-х. Кто и зачем массово похищает бизнесменов в Шостке? Ну, я его последний раз видел третьего пятницы. Сомали в самом центре Европы. Не верите? А зря. Всего в каких-то трех 4 часах езды от Киева нелегальная добыча янтаря достигла таких масштабов, что в некоторые районы Ровенской области даже не рискуют соваться вооруженные полицейские. Так озвучить их нельзя. Допустим, сколько их есть. Не то, что небезопасно, небезопасно заходить малыми силами, так как многое население местное не воспринимает, до конца еще не, полностью не воспринимает правоохранительных органов. У местных копателей янтаря есть все. Дорогие машины, спецтехника, оружие и даже бронетранспортеры. Как янтарщики оставляют после себя лунные пейзажи, губят леса и высушивают реки. А также кто же крышует незаконную добычу янтаря в Ровенской области. Обо всем этом смотрите в нашем следующем сюжете. Полесье уже десятилетиями воюют за янтарь. даемся в гору, чтобы камни в голову не попали. А пару дней назад в Ровенской области беспилотники нацгвардии, обнаружившие незаконный клондайк добытчиков янтаря, были обстреляны. Давай, Много вооруженных людей, ужасная картина разоренной природы и бронетехника. Что же происходит? Неужели банальный передел рынка? Ведь в Раде не спешат вносить изменения в законодательство и прекращать этот многомиллионный черный бизнес. Верховная Рада намагается принять законопроект, проект. Но если он такой важный, то почему вы ставите на самый кинет? Вот и все ответы. То есть система все делает для того, чтобы все осталось, как оно есть. Безнаказанность всегда порождает вседозволенность ответственность, которая на сегодняшний момент предусмотрена за перемещение янтаря, это штраф и конфискация всего абсолютно товара. Руководитель оперштаба, созданного специально для борьбы с незаконной добычей янтаря, рассказывает, сколько людей намовали камень. Масштабы поражают. Я могу сказать еще в Альбине, куда мы едем. В 2014 году было до 10 тысяч людей, только на тех фондайках, на которых мы сейчас будем. В добыче янтаря задействован практически каждый п'ятий житель Ровенской області. Якщо говорити тільки про видобуток і мовою офіційних цифр, озвучених мені над керівником місцевої служби безпеки України, то в пікові моменти лише у видобутку, незаконному видобутку бушну лише на Рівненщині задіяно а, понад 200 тисяч людей. Но так было раніше. Теперь же шум мотопомп и старатели исчезли із Гальбина. А послідство бурної діяльності копателей янтаря впечатляють. Тут був раніше ліс. От якби тут відбувалися якісь роботи, навіть вчора, чи позавчора, чи тиждень назад, чи місяць назад, ми б бачили зовсім іншу картину. Тут би стояла піна, якщо б це недавно було, і грунт би був весь велині. Воду для своїх помп янтарщики брали із ріки, тепер її немає. Это вот та река, ми мы бачим, показывают в новинах, и с якою брали воду. Вот это все, что від неї осталось на данный час. После старателей на восстановление леса в Гальбине уйдут годы. Последствия будет расхлебывать даже наше будущее поколение. Видите, все, что остается от нашей земли, то можно привести в порядок, надо соответствующую технику. Теперь же в Ровенской области, как утверждает Сергей Науменко, массовой добычи янтаря нет. Я могу сказать, что на 95% зупинено во всех районных центрах. Вы бы, что на сердце. я отношу до этих 5%? Это э, те места, где, чи, згідно природных умов, мы не можем дойти в короткий термин, так? Однако, что же это за места такие труднопроходимые? И что это за 5% территорий, куда не могут добраться полицейские? Мы выяснили, что массово продолжают добывать янтарь жители старого села и Кухотской воли. Эти кадры оттуда. Смотритесь. Добыча там продолжается не только потому, что туда трудно добраться. Нет, попасть туда опасно для жизни, даже полицейским. Не то, что небезопасно. Небезопасно заходить малыми силами, так как многое население местное не воспринимает, до конца еще не полностью не воспринимает правоохранительных органов. Лишь бы оставаться у янтарной кормушки, некоторые готовы на все. Я вот когда-то задавал прямой вопрос, типа, если вот силовой варианты у вас будут там это, вот я говорю, что как? Мне говорят, ну, говорит, плюс-минус там на полгода в круговой у нас хватит вообще всего нам там летайте самолетами, ездите танками, у нас хватит. То есть это если вообще туда ничего не будет заезжать, ничего не будет выезжать без всяких там поддержек, всякого всего. Кто-то действительно вынужден идти на янтарные прииски, чтобы выжить, в то время как некоторые загребают лопатой черный кэш. Шальные деньги в долларах способны свести с ума кого угодно. Это выживание, это трошки по-иншему. Якщо люди на бурштину мають відповідні великі гроші, да, малий, покупають собі автомобілі за 50, за 60, за 70 тисяч доларів в селі, але не вкрадують жодної копійки в свій розвиток, про що можна казати і про яке ми маємо майбутнє. Летний сезон под Житомиром. Ни рыбалок, ни летних купаний. Все запрещено. По весне местная река Хамора превратилась в поток химических отходов. Местные обнаружили в водоеме черное вещество, похожее на клей. И моментально забили тревогу. Чтобы рыба вся, вся пропала. Он подохло все. Все подохло. В местной прокуратуре по факту загрязнения реки открыли уголовное дело и усердно ведут расследование, но в реку до сих пор продолжают сливать отраву. Секретные материалы выехали на место событий и попытались найти место, откуда в реку льется этот клей. Кто ответит за экологическую катастрофу под жетомером, смотрите в нашем следующем сюжете. Закрою. Да, да. Закрою, да. да? Да. И тяй. И тебя тоже. Вот так весной на Житомирщине местные рыбаки не сдерживали эмоций. Полностью и сумы, судак, щука, окунь. Вся рыба всплывает и умирает. Повсюду мертвая рыба и даже бобры. Река Хамора покрылась неизвестной черной массой, похожей на клей. Я не знаю, как это назвать. Фекалии, не фекалии, ну... Но... Клею масса. Он и дохла рыба. Мы приехали в Першатравенск спустя три месяца, чтобы узнать, что изменилось с весны. Речка Хамора уже потихоньку превращается в болото. Здесь ею никто не занимается. И вот такое вот находится даже возле берега. Александр живет здесь, в Першатравенске, у самого берега реки Хамора. Прямо какая-то мутишла, шуклей там, че... такая, как то грязное молоко. Корова, я ее не смог втримать, пейнула пару раз и начала То, что было это весной, такое видел здесь впервые. Чтобы рыба вся, вся пропала. Он не подохло Уже вонь была, ой. Дыхать не могла. Стагон, пожалуйста, бачите, поднимается, бачите. Раньше здесь во всю кипела жизнь. Место называли это место набережной. Здесь купались, ловили рыбу, а сейчас речка настолько загрязнена, что всего этого делать не можно. Время здесь в Першотравенске как будто остановилось. Но анализы, которые берут у нас, службы, показывают, что речка как была мертвой. Так и я мертвую. сутки в токсичности для всего живого. В сельсовете уверены, что речку загрязнила бумажно-картонная фабрика в поселке Панинка. Вся версия все-таки, ну как бы, больше очевидно, Через что стоки все-таки пускает фабрика. В самом поселке от фабрики под боком тоже не в восторге. И хотя здесь купаться не запрещено, люди не спешат окунуться. Бру Брудная вода, так битькает. Стала не непридатной для купания. Чтобы узнать, кто ответит за загрязнение, мы отправились в прокуратуру. Добрый день. Прокурор объясняет, что дело возбудили еще в апреле. Данное криминальное проведение порушено за статьей 242 Криминального кодекса Украины. Право охраны воды. Но до суда дело до сих пор не дошло. И конкретного виновника не называют. На превеликий жаль, я не могу вам зараз Но как только найдут виновного, по данной статье он может сесть надолго. Максимальная санкция статьи зараз до шести роки в обмежении воли. Мы решили узнать на самой картонно-бумажной фабрике, считают ли они себя виновными. Но нашу съемочную группу здесь видеть не рады. У нас видеосъемка заборонена. После долгих ожиданий нас таки пропускают на территорию. Мы канала. В кабинет к нам зашел финансовый директор Олег. Мы не что ручку Мы не Финдиректор настаивает на том, что их фабрика работает в пределах нормы и сбрасывает очищенные стоки без отклонений. Мы свои Олег уверяет, что речка уже приходит в Панинку загрязненная. Речка уже грязна до нас. А представьте, мы их сейчас кидаем. Мол, ключевой виновный фигурант этого дела не они. И не узнаем, что речку. И чтобы мы убедились, что все работает, нас везут на очистительное сооружение. Вот это уже очищенная вода, которая впадает в речку Хамора. Мы решили набрать воду и отвезти на анализ в Житомирскую СЭС. Но наша идея Олегу не понравилась, и он начал открыто грубить нам уже в машине. Не, мы вас по а вы их Я же не что, вы сказали. Вам И пока прокуратура расследует дело, а на самой фабрике доказывают свою невиновность, в СЭС уверены, что речку загрязнило именно картонно-бумажное предприятие в Панинке, а не кто-то другой. Я так думаю, что то Були був результат неякісного скиду очисних очисних з очисних споруд понімки. Тобто вони знаходяться в плачевному стані, потребують капітального ремонту. Стоки просто-напросто не доочистили до кінця і відправили всю цю грязь в ріку. Вони почали споживати кисень з води на себе брати, і в ріці сталося недостатньо його кількість плоть до нуля. Именно отсутствие кислорода и стало причиной гибели обитателей речки. Живи организм без кислорода уже это не может. Что нашли в стоках из картонно-бумажной фабрики в Панинке, в Житомирской санстанции? Смотрите в секретных материалах на следующей неделе в Украину возвращаются лихие 90-е, разбойные нападения и похищения людей но превращаются в прибыльный бизнес. Особенно хорошо дух криминала слышно в небольших провинциальных городках. К примеру, последние годы жители города Шостка в Сумской области страдают от беспредела местной банды. 6 червня вернулась до местного видео полиции с проханием найти моего человека и выявить обстановку его возникновения. За последнее время в городе пропало семеро бизнесменов. В обмен на выкуп пятерых из них вернули. Двоих до сих пор так и не нашли. По идее, на помощь должна прийти новая доблестная полиция, но почему-то она так и не приходит. А местные жители, впрочем, не безосновательно, начинают подозревать правоохранителей в том, что они имеют непосредственное отношение ко всем этим похищениям. Подробности в нашем следующем материале. Питки в лесу. Вивезли меня в лес. Они вимагали у меня кошти Виталия Григоровича, мои деньги. Вот, э, застосовывали до меня тортури. Разбойное нападение на предприятие. Я например, заявил, почему? Потому что у меня резонанс нахер. Например, на предприятие напали судорожи, меня там ножом э, резали, били. Похищение с целью выкупа. Я знаю, про одного человека слышал, да. А Его есть? тут вывезли где-то километров 6-7 отсюда. Там что-то какой-то выкуп требовали. И загадочные исчезновения бизнесменов. 3 черня 2016 года узник них связок с телефоном моего человека. Нет, это не боевик и не сериал 90-х. Все это происходит в Украине сегодня. В данный момент результатов никаких. То есть на контакт никто со мной не идет, все избегают дают неправдивую информацию, хотя в деле пять следователей, пять прокуроров. Небольшой городок Шостка в Сумской области. Местные говорят, что за последние годы тут пропало около 10 бизнесменов. Кроме того, количество грабежей и нападений на предпринимателей увеличились в разы. Нападения лишь у меня сколько было, а -а -а. потому что они нападают, и они, это же не случай, в который они говорят, звонили, и лишь бы сколько. Стопись и стопися легят, не вдоволь. Шостка уже много лет живет в страхе, ведь в любой момент, заработанное честным трудом, могут отобрать. Вот зато ты не дай богу, лес понимаю, ага. ролица, кричат, деньги, деньги, давай, деньги. Мне на камеру один из местных жителей рассказал нам свою историю. Николай не бьет по машине, понимаете, когда хлопушка бьет по машине, бегает обмазывать это не единственный предприниматель, который сталкивался с местными беспредельщиками. Потом есть площадка, которые не заменили. Один пошел гараж тоже не а, на, на траве. Пошел на uh -huh. потом в, садили, в машину. А, были какие-то деньги мало, они говорят, занижение балкон. Он они забрали деньги, его. Мужчина сам проводил расследование. По его словам, местные правоохранительные органы бездействуют. Кроме получения денег, у тех, кто так нагло терроризирует город, видимо, есть и другие мотивы. Муж Натальи пропал полтора месяца назад. Он уехал с предприятия, сообщил, что приехал на дачу, то есть у него были планы человек замочил кукурузу, ну, приобрел мясо на шашлык, планировали. Э, обычно дети приезжали, и проводили вместе выходные. А и больше не вернулся, связь с ним прекратилась, и предположительно в районе предприятия. Выкуп за него никто не требовал. Время от времени лишь поступают странные звонки. Звонки поступали в 2 часа ночи, как правило, ну, в такое нестандартное время суток. Вот были они с российских номеров. Я поняла, что какие-то ключевые слова, возможно, косвенно относятся к, к тому, что на данный момент для меня важная проблема есть. Местная полиция ведет себя странно. На да, вопросы, что может быть что-то новое, может быть какие-то факты, сразу встречный вопрос задаются, что у вас. Мы не сомневаемся, что вы что-то найдете. А что у вас? По словам пострадавшей, полицейские не делают того, что обязаны. Даже те люди, которых я указывала, которые, возможно, могут быть э, э, ну, свидетелями отношений, каких-то финансовых вопросов, их тоже э, никто не вызывал. Спрашивались люди, которые даже, э, можно сказать, не знают моего, моего мужа. Детально Детально люди, которые даже, которые контактировали с ним в телефонном режиме в этот день, даже не все опрошены. Исчезновение мужа женщина связывает только с бизнесом. На наши вопросы в полиции отвечают скудно. Какие следственные действия, ну, соответственно, не могу рассказать уже по, ну, по понятным причинам. Ну, ну, а работа я... проводится. Дело не закрыто, оно расследуется, не постановлено, не закрыто. Производство, следователя находится. Проводят следственные действия постоянно. А массовую пропажу людей отрицают. 7-10 человек за 500 человек. Ну, ну попал, да, два вот года пропал попал э, угу. Тоже как бы сейчас попался один Ну, связывать их вообще никак нельзя. Не на камеру пострадавшие допускают, что во всем этом замешана сама полиция. Конечно, покрывается, наверняка. Произошло как... В конец 80-х, начало 90-х. Рынок брошен на откуп самому себе. Приходится претерпевать. С одной стороны, полнейшее отсутствие всякого присутствия со стороны новой полиции. Ее новой нет. А старые еле успевают регистрировать. Местным бизнесменам приходилось отдавать деньги он тоже приехал на ближайшее, они уже ждали за забором, напали на него, но там побили, там придумали что-то там такое, что он с что-то придумали, побили, вот эти забрали, вот А некоторые даже переписывали на вымогателей бизнес, лишь бы остаться в живых. У него они что-то отобрали, потому что у него был спортивный клуб. Он отписал, отдал штитовцам. Вот чтобы у него не забрали, он чисто отдал шпитерцам что там? Он отдал эту белку, он ушел с ней, Все, он бросил ее, он перестал заниматься. Нам удалось узнать о семи пострадавших. Большинство из них заплатили выкуп, вернулись домой и почему-то не хотят общаться с прессой. Двое из пропавших бизнесменов до сих пор не вернулись домой. У нас сын пропал, понимаете, сын. Это Александр, жена. Угу. Вы слышите? Он, понимаете, он просветленный. Он мужик. Угу. Очень он просто пропасть не мог. Не что он Секретные материалы начинают свое расследование по пропаже Шосткинских бизнесменов. Подробности смотрите в ближайших выпусках. врожденная глухота во всем цивилизованном мире давно излечимая болезнь, но только не у нас. Ежегодно в Киеве выявляют 150 случаев глухоты у новонарожденных. По всей же Украине эта цифра вырастает уже в разы. Но выход есть. Дорогостоящая имплантация. Сделать ее за государственный счет архисложно. Ведь программа по протезированию слуха у детей финансировалась до 2012 года. И то покрывала только малую часть нуждающихся. В этом же году финансирование настолько мизерное, что шанс получить слух только у одного ребенка. Сейчас я на данный момент не знаю, уже, какая там черга. Когда мы на чергу, Зимою после Нового года мы 192 в червя. В это же время экономия на глухих детях. Чиновники Министерства здравоохранения продолжают свое черное дело. Воруют на тендерах, повышают стоимость препаратов и берут взятки. Следующий наш сюжет о проблеме тех, кого чиновники, повязшие в коррупции, вынуждают жить в абсолютной тишине. Смотрите далее. Эту малышку зовут Лиза. Ей полтора года. Вачка, всячески пытается обратить на себя внимание, але получить ответ от мами, она может може только жестами. Ведь самостоятельно слышать малышка не може. У ній четверта степень глухоти вона вражає все, що вона хоче виразити своїм мімікою, своїми емоціями. Якщо щось не подобається, вона плаче, воно злиться. Якщо щось треба, а ми не розуміємо її. Вона нас бере за ручку і веде туди, куди їй треба. Для родителей этот диагноз не новый. Ведь у многодетной мамы без слуха родилась и старшая дочь. У меня три дочки, я многодетная мама. И, на жаль, двое из них, старший и ось найменшие, они имеют один и тот самый диагноз – глухота четвертой степени. Пять с половиной лет назад Дашу прооперировали. Сейчас она с успехом окончила первый класс общеобразовательной школы и с удовольствием рассказывает, о чем был утренний мультик. Пересятки баранчика кинули до кабану. І баранчик відкрив ворота щоб кабан. Його побили. І парусетки. І потім побилися, а поросяти дуже злякалися і втікли. Єжегодно только в Києві виявляють примерно 150 дітей з проблемами слуха. По Україні же їх количество переваливает за несколько тисяч. Во всем мире глухота уже давно не приговор. И вскоре в цивилизованных странах глухих вообще не останется. <связывая> Волшебный билет в жизнь со звуком для детей с проблемами слуха – кохлеарный имплант. Сверхмощный слуховой аппарат, который подает сигнал прямо в мозг. И она единственная надежда для тех, чья потеря слуха необратима. Такой имплант нужен и маленькой Лизе. И теперь основная цель семьи Белоуз – помочь услышать и младшей. Но за облачной суммы у родителей нет, а государство на глухих детях, похоже, экономит. Зараз я на даний момент не знаю, вже яка там черга. Коли ми ставали на чергу зимою після нового року, ми 192 дев'яносто в черзі. Я телефонувала, але мені сказали, ви знаєте, фінансування немає, черга не движеться. Цена кохлеарного импланта от 600 до 800 тысяч гривен, а государственная программа по слухопротезированию умерла еще в 2012 году, и с тех пор денег на глухих детей практически не дают. Для сравнения на программу слух в период с 2011 по 2013 ежегодно из бюджета выделялись 70 миллионов гривен, в 2014 9 миллионов, в 2015 2 и в 2016 всего 4 миллиона. И эти суммы не покрывают практически ничего. Но при всем этом МОЗ привык переплачивать грандиозные суммы на дорогих закупках. Там, где, видимо, можно спилить приличный куш. Например, в прошлом году независимые международные поставщики лекарств доказали, что украинские чиновники, по крайней мере на бумаге, переплатили за онкопрепараты 20 миллионов долларов. А совсем недавно сам замминистра погорел на взятке. Про глухих детей мозовским чиновникам точно некогда думать. Мы должны добиваться про якість медичної допомоги для пересечного гражданина. Одна операция в год – это не операция. Если хирург оперирует один раз в вот, год, то это... Это Андрей Щербина, директор Киевского центра реабилитации слуха и речи СУВАК. Говорит, самое страшное – это даже не стоимость импланта, а потерянное время. Речь развивается у ребенка в 2-3 года. То есть если до трех лет, до четырех мы не обеспечили вмешательство или аппаратом, или имплантом, то результат будет плачев. В Украине шанс вовремя получить от государства имплант минимальный. А операция после 5-7 лет бесполезна. Случаи, наверное, бывают, но я таких не встречал. У него нет опыта слушания. Он будет слышать, но не будет понимать, что он слышит. Ну, какие-то будут звуки, торшумы или что-то такое. Но речи он понимать не будет. Поэтому родителям остается либо ждать, либо самостоятельно искать деньги. Кохлеарный имплант стоит раз приблизно майже 800 тысяч гривен. То есть это сумма, но я не знаю, кто такие гроши нужно собирать. Чтобы все это вовремя сделать, многие родители оббивают порог всех инстанций. Обращаются к спонсорам и благотворителям. Но зачастую получают отказ. А государство готово финансировать что угодно, не оставляя таким детям и шанса услышать. Секретных материалов стало больше. Теперь мы будем встречаться в четверг и в пятницу. Поэтому смотрите нас уже завтра в это же время, на этом же месте. Смотрите завтра только в секретных материалов. Не свободное слово. Кому было выгодно убийство Павла Шеремета и почему у следствия так много версий? Я, правда, потеряла своего верного друга, журналиста, директора по развитию Павла Шеремета. И, конечно, очень сложно вообще что-либо говорить, потому что он был душой нашей редакции, близким человеком каждому члену редакции. Строїтельна пірамідова цеховська кому достануться почти достроєної дома арестованого бізнесмена? Але цілком можливо такий варіант, що дійсно, наприклад, ці будинки передадуть аля в таку державну корпорацію. Ж так красиво це звучить у Карбут, наприклад, яка буде добудовувати е, ці будинки.